Всем привет! На связи iMac 27. Сегодня я покажу вам данный токарный станок, на котором мы можем изготавливать валы, барабаны диаметром до 500 мм и длиной до 1,5 метров. Также мы изготавливаем шпильки длиной до 2,5 метров, диаметром до 70 мм на этом же токарном станке. Они применяются для изготовления анкерных блоков, закладных деталей и как самостоятельные изделия при строительстве объектов нефтегазового сектора, жилищном строительстве, строительстве объектов связи и других. Если у вас есть предложение по сотрудничеству и вы готовы приобрести нашу продукцию, звоните нам по данному номеру телефона.